звонить нам по телефону 23621. Мы открыты даже сейчас. Мы понимаем ваши вопросы в прямом эфире. И учитывая, что есть часть вопросов, и мы ждем звонка, то я, наверное, задам сразу вопрос еще одному человеку. Анатолий Гладченко сидит пока молча, но ну, он, видимо, берет пример со своего лидера. Виталия Кличка очень долго готовится, но потом четко наносит удары. Итак, Скажи, пожалуйста, вот совсем недавно был сюжет, ну я-то знаю для чего, ну телезрителям просто нужно объяснить, был вопрос, есть молодежное крыло э, у партии «Удар», э, кто в него входит, приоритеты, направления, ну видимо кто-то хочет вступить к тебе. Я понял. <coughs> Данная организация она создана для молодежи, то есть в нее может вступить э, люди, которые исполнилось 18 лет uh -huh. до 25. То есть заниматься мы будем и развивать э, все виды спорта, то есть поддерживать именно непосредственно развивать э, спорт в городе Славуще, Вот, Также будем юридическую часть, э, как бы помогать молодежи с трудоустройством ну, везде, как бы. Вот. Руководителем данной организации у нас Олег Копич. Вот, то есть, пожалуйста, все желающие, кто хочет к нам вступить, то есть, пожалуйста, ждем без вопросов. То есть мы находимся в Славянка, Белгородский квартал, штаб удара первый этаж. То есть, пожалуйста, кто хочет, приходите. Всех рады видеть. Спасибо. А он еще не остыл, вот он совсем недавно как бы был принят. Он еще энтузиазм есть, потому что уже там Абсолютно Я может. много было. И скореечники делали, футбол играли, и детям футболистам он помогал. То есть энтузиазм у него не пропал еще? Абсолютно нет. То есть мы в этом месяце планируем провести соревнования по пинболу. Вот. Будем также проводить соревнования по футболу. Uh -huh. То есть дальше, то есть нас ежемесячно мы будем проводить соревнования по разным видам спорта. Понятно. Спасибо. Я думаю, что достаточно подробно ответили вам, что в этой партии достаточно интересно всем, даже молодым. Итак, я напоминаю телефон, прямой телефон 23621. Ну и вот часть вопросов, которые мы получили, я думаю, сейчас на них мы будем отвечать. Ну, наверное, опять же начнем. А нет, есть звонок. Алло, мы вас слушаем. Алло. Алло, добрый вечер. Слушаем вас. Алло. Да, мы вас слушаем. Да, слушаем. Алло. Вы знаете, вот у нас многие критикуют власть и оппозицию. А я лично считаю, что хорошая политика – это конкретно сделанный результат. Вот. И поэтому я от всей души хочу высказать слова благодарности лидеру Славучской партии «Удар» Анатолию Глаченко. Спасибо. Потому что данная партия для нашего города значит очень много. Они являются огромными спонсорами, для спортивных мероприятий по боксу, по футболу. И у меня конкретный вопрос. Скажите, пожалуйста, Анатолий, какие ваши планы в данном направлении в дальнейшее будущее? Спасибо огромное и удачи. Спасибо. Это не твоя жена, нет? А, это не жена. Спасибо. Спасибо за благодарность. Планы на самом деле очень амбициозные. То есть у меня, в принципе, направление такое. То есть для все сделал для развития славучан. слова чтобы все-таки мы что-то изменили в лучшую сторону то есть и скажем так больше я как-то на то что на спортивную тематику чтобы а я понял, у нас достаточно ближе молодежи ближе, да которая действительно что-то могут я, по каким-то причинам кон у них не получается ну я скажу так что в данный момент мы уже помогаем футбольному клубу вот то есть мы купили им там и спортивное там снаряжение там как бы помогаем, помогаем людям. То есть тем более люди сами звонят, благодаря это уже приятно. Спасибо. Хорошо, я тебе еще один под вопрос задан от имени всех болельщиков нашего города. Кличко к нам приедет? И когда? Что не было? Планируем э, пригласить его на день города. Mm -hmm. Сделаем все возможное, чтобы он сюда приехал. Спасибо. Ну, вот видите, самый популярный как оказывается, ему уже звонят с самого начала, Гладченко Анатолий. 23621, можете звонить и другим. Кстати, у нас э, будет 4 блока, и мы будем постепенно об, обменивать, скажем, коллектив. будут оставаться кто-то, оставаться, кто-то придет новый, так что э, еще со многими пообщайтесь. И сразу, наверное, Наталья, каким образом, находясь в меньшинстве, вы планируете решать проблемы для города? Ведь вас не получится взять большинством и проголосовать так, как вы считаете нужно? Ну даже находясь в меньшинстве, то есть не, не надо опускать руки, необходимо работать в депутатском корпусе, необходимо доносить свою позицию, доносить позицию там, законность, обоснованность любых проектов решений, которые выносятся на обсуждение и на рассмотрение сессии городского совета, убеждать, доказывать, работать в комиссиях как в постоянных так и в контрольных комиссиях. То есть, в принципе, э, находясь в меньшинстве, можно тоже много сделать для города. Поэтому э, любая работа депутатская, э, она в любом случае, она идет на пользу э, горожанам, э, славучанам. То есть, э, главное не пускать руки, работать, доказывать, убеждать, э, обсуждать.